От чистого сердца, простыми словами. Давайте, ребята, потолкуем о маме. Мы любим ее как хорошего друга, за то, что у нас с ней все сообща. За то, что когда нам приходится туго, мы можем всплакнуть у родного плеча. Мы любим ее и за то, что порой становится строго в морщинах глаза. И стоит с повинной прийти головой, исчезнуть морщинки, мчится гроза. За то, что всегда, без утайки и прямо, мы можем доверить ей сердце свое. И просто за то, что она наша мама, мы крепко и нежно любим ее. Мы поздравляем всех наших мам с Днем Матери. Старайтесь вселить веру в Бога детям, чтоб с ранних лет дети Богу служили и жизнь для служения Ему посвятили. Дорогие сестры, дорогие наши мамы, с Днем Матери! Да благословит вас Господь!